Всем привет, дорогие друзья! В сегодняшнем видео мы приготовим волшебный торт цунами. Это тренд года, интересный, очень сказочный, на мой взгляд, торт. Я поражена фантазией человеческой и вообще объемом того, что может создать человеческий мозг. Данный торт я сделала по мотивам торта цунами. Мой вариант торта на День Святого Валентина. Вот такой подарок для всех влюбленных. Добро пожаловать ко мне на кухню. Возьму 400 граммов клубники, у меня это замороженная. Можно взять, конечно же, и свежую. Добавляю 110 граммов сахара и отправляю на небольшой огонь, чтобы клубника растаяла. Если клубника свежая, ее можно сразу же вместе с сахаром пробить погружным блендером, а затем отправить на огонь и слегка прогреть ее. 12 граммов кукурузного крахмала и 20 грамм холодной воды смешаю в однородную массу. Прогретую клубнику пробью с помощью погружного блендера. Затем пропущу клубнику через сито, чтобы избавиться от клубничных косточек. Перелью клубнику обратно в ковш. Добавлю разведенный кукурузный крахмал, еще раз перемешаю перед тем, как добавить пюре. И отправлю на огонь, доведу пюре до кипения. И после закипания проварю 30 секунд. Проварила. Вот такое пюре у нас получилось. Крахмал добавляю для того, чтобы у готового кули, у готовой прослоечки клубничной был более нежный вкус, а не такой вот резиновый, как обычное желе. Теперь добавляем набухший желатин. У меня здесь 12 граммов желатина, который я залила 50 миллилитрами холодной воды. Желатин у меня постоял полчаса, и теперь добавляю его в горячее пюре. Тщательно перемешаю, чтобы хорошо разошелся весь желатин, и отставлю пока в сторону. Подготовлю 2 кольца диаметром 18 сантиметров. Дно их затяну пищевой пленкой. Конечно, лучше всего воспользоваться или силиконовыми формами, или же неразъемными кольцами, так они будут стоять плотнее и прослоечка никуда не вытечет. Для верности можно наверх еще на пленочку обернуть фольгой. Размещаю кольца на деревянные доски или на пластиковые, на стеклянные лучше не размещать, потому что прослоечка имеет свойство примерзать к стеклу, и потом ее невозможно, тяжело будет очень извлечь. Если вы не будете замораживать, а просто охлаждать прослойки, то можно на любую поверхность помещать. Я предварительно взвесила свое пюре, разделила его на 2 части. У меня получилось по 250 граммов. И переливаю в кольца. И сразу же отправляю их в холодильник или же в морозильную камеру. Я же отправлю на балкон. У меня сейчас холодное время года, мороз, и поэтому идеальное место для замораживания будет на балконе. Только сверху необходимо затянуть пищевой пленкой. Для бисквита яйца 160 граммов. У меня это 3 яйца со щепоткой соли и 200 граммов сахара. Взобьем на высокой скорости миксера в течение 10 минут. Вот так хорошо взбиты яйца. К взбитым яйцам добавляем молоко 200 грамм, оно должно быть слегка тепленькое, около 40 градусов. И растительное масло 45 граммов. У меня здесь смесь кукурузного масла и рапсового. Я хочу сделать розовый бисквит, поэтому добавлю немного красного пищевого красителя. Все перемешаем, буквально 30 секунд, и всыпаем просеянную муку с разрыхлителем. Муки у меня 200 граммов, а разрыхлителя 6 граммов.
Добавляю всю муку сразу и перемешаю на небольшой скорости до объединения. Все, тесто готово. Долго его не нужно вымешивать. Вот такое оно получается. Также я добавлю в тесто 2 столовые ложки сублимированной клубники. Но если вы не хотите, можете этот шаг пропустить. Выпекать буду в 2 формах диаметром 18 сантиметров. Это у меня 2 кольца, дно которых я затянула фольгой трехслойной. Можно предварительно тесто взвесить, а можно просто распределить на глазок примерно поровну. Если хотите, чтобы коржи были идеально ровными, то, конечно же, лучше взвесить. И сразу же отправляем формы с тестом в духовку, разогретую до температуры 160-150 градусов. Выпекаем бисквит до готовности. У меня он выпекался 45 минут. Смотрите на особенности вашей духовки. Может понадобиться чуть меньше или чуть больше времени. Ориентируйтесь на сухую палочку, вставленную в центр бисквита. Бисквитик пружинит. И у него нет слишком такой явной зарумяненной корочки. Остужаем в форме на решетке бисквиты в течение 10 минут, а затем извлекаем из формы и уже полностью остужаем до комнатной температуры. Через 10 минут проходимся острым шпателем или ножом вдоль бортиков. Бисквитик получается очень нежным и ароматным. Разрезаю каждый бисквит пополам. Желательно перед этим дать бисквиту полежать в пищевой пленке несколько часов, тогда он будет легче разрезаться. Смотрите, какой нежный, красивый бисквит получился. Для приготовления крема я возьму 150 граммов сливок жирностью 33%. Сливки должны быть холодные. И начинаю взбивать их с помощью миксера, постепенно увеличивая скорость. Взбиваем сливки до плотных пиков. Они не должны вываливаться из емкости, в которой взбивались, если они правильно взбиты. Добавлю немного сахарной пудры. У меня здесь 60 граммов. И слегка перемешаю. Затем мне понадобится 200 граммов пастообразного творога. У меня 9%, вот такой вот хороший творог. Добавлю к нему 300 граммов творожно-сливочного сыра. У меня это Бонфеста. И перемешаю с помощью миксера до однородности на небольшой скорости. Все, масса однородная. И теперь с помощью лопаточки вмешаю взбитые сливки. Если тяжело вмешивать с помощью лопаточки, можно вмешать на небольшой скорости миксером. Вот такой вот изумительный крем получается. Крем получается просто прекрасный, отлично держит форму. Если вы уверены в качестве своих продуктов, вы можете просто сразу все ингредиенты объединить и взбить
вот такого вот состояния. Отлично подходит этот крем как для украшения капкейков, так для наполнения различных трубочек пирожных и для прослаивания тортов. Если вы не любите крем-чиз за его солоноватый вкус, то здесь этот вкус сбалансирован полностью с добавлением творожного такого вот сливочного вкуса. Очень вкусный крем, мне он очень понравился. Можно приступать к сборке торта. Клубничное колье извлекла из кольца. Оно у меня замороженное, чтобы было легче собирать торт. С бисквита я осторожно сняла зажаренную корочку острым ножичком. И можно приступать к сборке. Бисквит я пропитывать не буду, он и так достаточно влажный. При желании можно пропитать его клубничным сиропом или обычным простым сиропом. Помещаю вокруг торта ацетатную ленту. У меня это папка от файлов, и зажимаю в кольцо. Помещаем на торт небольшой груз и оставим его пропитаться на часов 6. Для глазури цунами возьмем 30 граммов кукурузного крахмала. Постепенно волью 250 мл холодного молока, постоянно перемешивая. Добавляю сюда же 135 граммов жирных сливок жирностью 33%. Щепотку соли и отправлю ковшик на огонь. Постоянно перемешивая, доведу смесь до загустения. Когда смесь загустеет, добавлю 250 граммов сгущенки. Тщательно размешаю. Подержу на огне еще около минуты и снимаю с огня. Перелью сразу же глазурь в ковшик, так ее будет удобнее потом заливать на торт. Накрою глазурь пленкой в контакт, чтобы на ней не образовывалась заветренная корочка. И остужу до комнатной температуры. Глазурь остыла. Добавлю в нее белый пищевой краситель, чтобы она отбелилась у меня. Можно этого не делать, если не хотите. Можно добавить диоксид титана или белый гелевый пищевой краситель. Если в глазури
были комочки, ее можно пробить с помощью погружного блендера. Торт хорошо отстоялся. Снимаю с него кольцо, сниму ацетатную ленту. Если у вас все получается красиво, аккуратно с первого раза, можно сразу же взять такую высокую кантную ленту, которая будет где-то на 1/3 выше самого торта. И туда размещать потом будем глазурь. Но я решила сделать таким образом. Убрала пленку, которая замазалась во время сборки. Чуть-чуть подровняю, чтобы было красивее. И теперь можно поместить другую ацетатную ленту высокую и украсить торт. Обернула торт и теперь соединю края ленты с помощью скотча. Завязала красивую ленточку. И теперь беру нашу глазурь, выливаю на торт. Немножко оставляю и окрашу в розовый цвет. Добиваемся нужного оттенка и выливаю оставшуюся глазурь. Вот так красиво получается. Можно какую-то здесь наклеечку, сердечко, например, сделать. Вставляю в торт топпер. Так как это торт на День влюбленных, то, конечно, вот такой топпер отлично подойдет. Если торт будет какое-то время стоять перед подачей, его нужно засыпать полностью сухим молоком, для того, чтобы не образовалась на глазури корочка, и потом она могла красиво, эффектно стекать. И потом посыпаем сверху различную посыпку. Я же буду прямо теперь создавать эффект цунами, поэтому не посыпала молоком. И самый ответственный момент. Класс! Ура! Вау! Супер! Шарики выкинул. Ну-ка, пробуем. О, ответственный момент. Дашка, открываем рот. Вкусняшка. Изумительный торт.